أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Никогда не достигнете вы добродетельности, пока не будете расходовать из того, что вы любите. И что бы вы ни расходовали, то воистину Аллах, знающий это. Хазрат обетованный Мессия мир ему, разъясняя этот аят, изрекает: «Вы никогда не сможете достигнуть истинную добродетель, ведущую к спасению, кроме как расходуя на пути Аллаха богатства и вещи, которые вам дороги». Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Не должно быть любви к богатству, ибо Всевышний Аллах изрек: никогда не достигнете вы добродетельности, пока не будете расходовать из того, что вы любите». Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: расходованием ненужных и бесполезных вещей ни один человек не может претендовать на обретение добродетельности. Дверь достижения добродетельности является узкой, так что хорошо запомните, что расходованием ненужных и бесполезных вещей никакой человек не сможет войти в нее. Потому что в аяте Священного Корана говорится: «Никогда не достигнете вы добродетельности, пока не будете расходовать из того, что вам дорого и что вы любите». Значит, пока вы не будете жертвовать самые дорогие и самые любимые для вас вещи, вы не сможете достичь статуса человека, любимого и дорогого Аллаху. Если вы не захотите трудиться и обрести истинную добродетельность, то как вы сможете стать успешными и достигшими своей цели? Разве сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, легко достигли той степени, которой они обладали? Ради обретения мирских статусов приходится приложить большие усилия и преодолеть трудности, и только после этого человек получает простое звание, которое не приносит ему сердечного спокойствия и удовлетворения. Хузур поясняет: человек может обрести звание, однако вполне возможно, что он не обретет сердечного спокойствия, но тем не менее человек прилагает для этого усилия. И теперь подумайте, разве сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, легко достигли статуса тех, кем доволен Аллах, который является признаком сердечного спокойствия, удовлетворения
и снискание довольства благородного Бога. बात यह है कि खुदा ताला की रजामंदी जो हकीकी खुशी का मूजब है हासिल नहीं हो सकती जब तक आर्जी तकलीफें बर्दाश्त न की जाएं। Факт состоит в том, что снискать довольство Всевышнего Аллаха, являющееся причиной обретения истинной радости, невозможно до тех пор, пока человек не переносит временных затруднений. दी खुशी और दायमी आराम की रोशनी उस आर्जी तकलीफ के बाद मोमिन को मिलती Невозможно обмануть Бога. И благословлены те люди, которые ради снискания довольства Аллаха не беспокоятся о трудностях, потому что верующий получает свет вечной радости и постоянного спокойствия после этого временного затруднения. है। ये जमात पर अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है। Одним словом, таково понимание расходования имущества, которое обетованный Мессией мир ему хочет создать в нас согласно повелениям Аллаха. И это великая милость Аллаха к общине и милость для каждого мусульманина Ахмади, понимающего это, и который, несмотря на свои нужды, предлагает свое имущество для расходования его на пути религии. Большое количество членов общины предлагают свое богатство и имущество на религиозные нужды. Есть тысячи примеров, когда люди отказываются от собственных потребностей и совершают пожертвования ради религиозных нужд. कि मुआशी हालात अमूमन खराब से खराबतर होते चले Сегодня мы видим, что экономическая ситуация в мире становится все хуже и хуже. И особенно в развивающихся странах. И сейчас даже развитые страны не остались в том положении, когда они во всем находились в достатке. में आसानियाँ और कशाइश थी। И сейчас война между Украиной и Россией ухудшила экономическое положение в Европе. रूस की जंग हो रही है। Одним словом, развитые страны больше пострадали экономически. तो बहरहाल В добавление к этому, коррупция в этих странах усугубила ухудшение экономического положения. के सियासतदानों की Но несмотря на это, мусульмане Ахмади продолжают развиваться в совершении финансовых пожертвований. अहमदी अपनी माली कुर्बानी में आगे ही बढ़ते चले जा रहे हैं। Мирскому человеку это трудно понять. Но те, кто обладает прочной верой, знают, что эти пожертвования совершаются ради того, чтобы в результате увидеть милости Всевышнего Аллаха. ये कुर्बानी इसलिए है कि इसके नतीजे में Как известно всем членам общины, в первой проповеди ноября объявляется о начале Нового года фонда Тахрики Джадид, и в связи с этим сегодня я расскажу о некоторых событиях, связанных с фондом Тахрики Джадид. तारीख ईद के लिए नए साल का ऐलान होता है। तो तारीख ईद के हवाले से ही मैं बाज़ वाक़यात पेश करूँगा। Глава женской организации округа Лахор пишет: «На одном собрании меня попросили обратить внимание членов одной общины к фонду Тахрики Джадид, и члены этой общины являются людьми со средним доходом. दरमियानी कमाई करने वाले Я стеснялась и колебалась обращать их внимание на это, поскольку они уже жертвуют больше своих возможностей. Тем не менее, мне было поручено это дело, и я должна была обратить их внимание на это. मुझे कहा गया था इसलिए तवज्जो दिलानी पड़ी। И я была поражена, увидев, как женщины, опережая друг друга, совершали пожертвования. कि किस तरह बढ़ Мне было стыдно, что люди с низким доходом совершают пожертвования, которые мы даже не можем представить. И даже богатые люди не могут представить себе этого. इस तरह कुर्बानी कर Они пожертвовали несколько сотен тысяч рупий, а также свои золотые украшения. नकद और जेवर की Также есть отчет Вакиль Мал Авваль, в котором он представил длинный список женщин, которые пожертвовали свои золотые украшения. सफ़ों की उन ख़वातीन की Когда Хазрат Обетованный Реформатор объявил о создании фонда Тахрики Джадид, одно из условий, которое он выдвинул в то время, заключалось в том, чтобы женщины тоже участвовали в совершении пожертвований в этот фонд. में से एक औरतों की कुर्बानी के ताल्लुक में भी था। И также им было сказано, чтобы они не покупали золотых украшений или покупали их мало, а вместо этого совершали пожертвования. देना जो बना बनाया हो
Я считаю, что пожертвование золотых украшений является большим пожертвованием. Чем не покупать украшения, а совершать пожертвования, поскольку очень сложно жертвовать те золотые украшения, которые есть в наличии. Таким образом, женщины-мусульманки Ахмади, отвечая на призыв обетованного реформатора, совершали пожертвования, и они продолжают это делать и сегодня. И они не делают это только в одной стране, а есть много женщин в западных странах, которые жертвуют свои золотые украшения. Есть даже такие примеры, когда женщины жертвуют все свои украшения. И затем, купив новые украшения, они снова беспокоятся о том, чтобы пожертвовать эти украшения, и они жертвуют их, потому что, как сказал Хазрат обетованный Мессия мир ему, вечная радость и постоянное спокойствие не обретаются без совершения пожертвований. Затем есть бедные люди, которые отказываются от своих самых насущных потребностей и совершают пожертвования. И есть много таких людей, которых Всевышний Аллах сразу же вознаграждает в большей степени, чем они пожертвовали. И Он вознаграждает их такими способами, что это вызывает у них удивление. Сейчас я расскажу о некоторых событиях, произошедших с этими людьми. И здесь я хочу обратить внимание богатых людей к этим событиям, чтобы они извлекли из них себе уроки и чтобы они увеличили уровни своих пожертвований. Хазрат обетованный реформатор в одной из своих проповедей сказал: «Есть такие бедные люди, что если взять за основу их ежедневные расходы, то они жертвуют до 45% своего ежемесячного дохода, в то время как богатые жертвуют только 1,5% своего ежемесячного дохода. Сейчас есть такие бедные люди, которые жертвуют даже 100%, а богатые 1%. 100% сумма пожертвований бедных намного меньше суммы пожертвований богатых, однако уровень пожертвований бедных намного выше, и поэтому состоятельные люди должны анализировать себя в отношении совершения пожертвований. Помните, что Всевышний Аллах никогда не оставляет себе заема, а Он возвращает его, умножая его в 700 раз или еще больше, как Он сообщает об этом в Коране. Одним словом, как я уже сказал, сейчас я приведу несколько примеров людей, совершающих пожертвования, и в них мы увидим их дух жертвенности и веры, и незамедлительную милость Аллаха к ним. Один мусульманин Ахмади по имени Махмуд Сахиб из Гвинеи-Бисау в Африке работает механиком по ремонту мотоциклов. Наш миссионер призвал его к совершению пожертвований в фонд Тахрики Джадид. И он вынул все деньги из своего кармана в сумме 10 тысяч франков КФА, и в это время к нему подошла его невеста, и она попросила у него деньги, чтобы купить продукты для приготовления пищи. Однако Махмуд Сахиб уже намеревался пожертвовать всю эту сумму в фонд Тахрики Джадид, и он пожертвовал всю эту сумму, а своей невесте сказал проявлять терпение, и она последовала его совету. Махмуд Сахиб беспокоился о том, где ему взять деньги, чтобы дать их своей невесте, и в это время ему позвонили из одного государственного учреждения и попросили его приехать в офис. Когда он приехал туда, ему сказали, что в прошлом году он отремонтировал и мотоциклы, за ремонт которых они не заплатили ему, и они дали ему чек на 190 тысяч франков КФА. Получив чек, Махмуд Сахиб без промедления приехал к себе домой, позвал свою невесту и других членов своей семьи и сказал: «Посмотрите на благословение пожертвований на пути Аллаха. Деньги, получить которые я не ожидал получить, мой владыка дал мне». Наш миссионер из Фиджи пишет, что один друг по имени Ашфак из Нанти слушал проповедь Хузура, посвященную фонду Тахрики Джадид, в которой Хузур рассказал о событиях, связанных с пожертвованиями людей, и эти события оказали на него сильное влияние.
В это время он находился за рулем, и он позвонил секретарю фонда Тахрик-и Джадид и сказал ему, что он увеличивает пожертвования в фонд Тахрик-и Джадид в 2 раза. दौरान सफ़र गाड़ी चलाते हुए सेक्रेटरी तरीके को फ़ोन किया Он занимается бизнесом, и когда он составил свой годовой отчет, он узнал, что он получил в 2 раза большую прибыль, и он сказал, что он получил эту прибыль не за свои усилия и усердия, а по милости Всевышнего Аллаха, которую он оказал ему благодаря увеличению его пожертвований в 2 раза. हमारी मेहनत और कोशिशों से नहीं मिला बल्कि महज अल्लाह ताला के फजल से ये चंदे को दुगना करने से मिला Миссионер из Москвы пишет, что Руслан Кокеев из Кыргызстана уже 14 лет живет в Москве. किर्गिस्तान से हैं। Он всегда совершал пожертвования, и в прошлом году, когда он слушал мою проповедь, посвященную финансовым пожертвованиям, он слышал ее с большим наслаждением, и он сказал, что теперь он хочет стать одним из тех людей, которые совершают пожертвования. उन्होंने जब मेरा खुतबा माली कुर्बानी И начиная с этого дня он начал ежедневно совершать пожертвования в размере 10% от своего дохода. को बड़ा मज़ा आया Часть в качестве садака, милостыни, а часть в виде чанды. कहा कि मैं अभी इसमें शामिल И он делает это уже более года. लोगों में जो कुर्बानियाँ करने वाले हैं Но когда миссионера назначили в другое место, то у него возник вопрос, сможет ли он продолжать совершать пожертвования, как раньше. Одним словом, это та духовная революция, которую Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, совершил в людях, и они беспокоятся о своих пожертвованиях. वो 1 साल से मुबल्लग की जो बदली हुई दूसरी जगह तो उस वक़्त इन साहब का ये रूसी मिजाज हैं किर्गिस्तान के हैं पहला सवाल ये था कि क्या अब भी मैं अपना चंदा जिस तरह मैं अदा करता था उतना जारी रख सकूंगा Амир Сахиб из Танзании пишет, जो मसीह मौद इस्लाम один человек по имени Мухаммад Сани является членом одной из общин. तंजानिया के अमीर साहब लिखते हैं Он работает на одной фирме, и эта фирма понесла финансовые убытки. И хозяин фирмы сказал, что он будет удерживать какую-то часть из их зарплаты. Узнав об этом, ему стало очень грустно. नुकसान हो गया Шел последний месяц фонда Тахрик-и Джадид, и когда с ним связались, он не сказал о своих трудностях, а полностью заплатил свои обещанные пожертвования. На следующий день ему позвонил его хозяин, который сказал, что из его зарплаты удержания делать не будут, и он получил свою зарплату полностью. И он сказал, это только благодаря моему пожертвованию в фонд Тахрик-и Джадид. मुश्किलात का इजहार तक नहीं किया कि क्या मुश्किल है बल्कि अल्लाह ताला पर कामिल भरोसा करते हुए अपना वादा मुकम्मल कर दिया वो कहते हैं कि अगले ही दिन उनके मालिक का फ़ोन आया कि उनकी तनख्वाह में से कटौती नहीं होगी चुनांचे दीगर साथियों की तनख्वाह में कटौती हुई लेकिन उनकी तनख्वाह मुकम्मल वसूल हुई वो भी कहते हैं कि ये मैंने जो Одна пожилая женщина из Малави, из района Магучи, занимающаяся сельским хозяйством и живущая на это, тоже пообещала совершить пожертвование в фонд Тахрик-и Джадид. Но она не совершила этого пожертвования. डिस्ट्रिक्ट से ताल्लुक़ रखने वाले एक बुजुर्ग खातून हैं खेती बाड़ी करती В конце года ей напомнили об этом, и она сказала, что она очень старалась найти работу и молилась о том, чтобы заработать и выполнить свое обещание, но она не нашла работы. कि अगर वादा किसी का नामुकम्मल है तो अदायगी कर दें Однажды она вернулась домой из мечети после намаза Аср, и придя домой, она узнала, что ее внук прислал ей подарок в размере 45 тысяч квача, и она испытала от этого безграничную радость. И она сразу пришла к местному миссионеру и выполнила свое обещание. И она снова и снова благодарила Аллаха за то, что Он позволил ей выполнить свое обещание. Посмотрите, с каким беспокойством бедные люди совершают свои пожертвования. अपना वादे की अदायगी की और बार बार वो इस अल्लाह का शुक्र अदा कर रही थी कि उन्हें अपना वादा मुकम्मल करने की तौफीक मिली तो गरीब लोग भी एक फ़िक्र के साथ चंदे की अदायगी करते हैं Амир Сахиб из Танзании пишет, शांगा की जमात है एक
Одна женщина по имени Марьям из общины Шанги рассказала, что ей позвонил местный миссионер и напомнил ей о ее обещании совершить пожертвования. Она рассказала, что в это время у нее в доме было всего 10 тысяч шиллингов на домашние нужды, и она пожертвовала их в фонд Тахрик-и Джадид. И затем, по воле Аллаха, в тот же день она получила 100 тысяч шиллингов. И она сказала, что это произошло только благодаря ее пожертвованиям. Усман Сахиб, новообращенный мусульманин Ахмади из Гвинеи-Бисау, пишет: в своей жизни он испытывал экономические трудности, и какую бы работу он ни начинал, он не достигал успеха. Однако, пребывая в этом состоянии беспокойства, он лег спать и услышал голос, который, обращаясь к нему, сказал: «Усман, регулярно совершай пожертвования». Утром он пришел к миссионеру и рассказал ему свой сон. И миссионер рассказал ему о пожертвованиях в фонд Тахрик-и Джадид и других видах пожертвований, и он сразу же совершил пожертвования в фонд Тахрик-и Джадид и составил список всех других пожертвований и начал регулярно совершать пожертвования. И Усман Сахиб рассказал, что с тех пор, как он регулярно стал совершать свои пожертвования, Всевышний Аллах благословляет все его дела, и все его проблемы исчезли. И теперь он твердо убежден в том, что все это является благословением пожертвования в фонд Тахрик-и Джадид и в другие фонды. Таким является отношение Всевышнего Аллаха к новообращенным мусульманам Ахмади, и таким образом он напоминает им о пожертвованиях. Всевышний Аллах не нуждается в пожертвованиях, напротив, Он делает это для того, чтобы еще больше одаривать людей. Миссионер по имени Камран Сахиб из Австралии пишет: один молодой мусульманин Ахмади в течение 10 лет не совершал пожертвований. И однажды я сидел вместе с ним и рассказал ему о благословении пожертвований, и он начал совершать пожертвования и сразу же совершил пожертвования в фонды Тахрик-и Джадид и Вакф-и Джадид. Спустя несколько дней он позвонил и сказал, что получил повышение по службе, чего он совсем не ожидал. И он сказал, что это произошло только благодаря пожертвованиям на пути Аллаха. Тот, кто в течение 10 лет проявлял лень, сказал, что никогда больше не будет проявлять в этом лени. Один друг по имени Усман живет в поселении Ниамба в Гамбии. Секретарь фонда Тахрик-и Джадид приезжал в их деревню и рассказал, что Тахрик-и Джадид не является лишь фондом для пожертвований, но одними из его целей являются расширение знаний и проповедование. Если вы принимаете участие в фонде Тахрик-и Джадид, то не думайте, что ваше дело ограничивается лишь пожертвованиями. Нет, вы должны увеличивать свои религиозные знания и затем вступить на поле проповедования. Хузур сказал: несколько дней назад я принял завет у Гудамуль Ахмадии и Ансаруллах, и все должны держать его перед собой. И вся община должна продвигаться вперед на поле проповедования. Совершая финансовые пожертвования, не думайте, что вы уже выполнили свои обязанности. Одной из целей фонда Тахрик-и Джадид является проповедование, и это главная цель, ради которой он был создан. Затем он продолжил: слова секретаря оказали на меня большое влияние, и я решил принести баят, обет верности. До этого он не был мусульманином Ахмади, но узнав о целях фонда Тахрик-и Джадид, он вошел в лоно Ахмадията и сразу пообещал пожертвовать в фонд Тахрик-и Джадид 150 тысяч даласи. И затем он совершил свое пожертвование. И после совершения пожертвования он ощутил в себе святые изменения. И теперь он проповедует Ахмадият другим и регулярно совершает пожертвования. Одна женщина из Гамбии пишет, что после того, как она совершает пожертвования, она ощущает духовное преобразование в себе и в своих детях. Она свидетельствует о том, что Всевышний Аллах сам удовлетворяет их нужды. Добродетели и пожертвования, совершенные на пути Аллаха, делают наследниками Его милости.
Один местный миссионер по имени Кумара Сахиб из Гвинеи Конакри пишет, что он посетил одну деревню, в которой ему поручили собрать пожертвования. Он попросил совершить пожертвование жену одного новообращенного имама. Она достала 5000 гвинейских франков и, подняв руки к небу, сказала: «О Аллах, у меня есть только эти деньги, которые я жертвую на Твоем пути. Прими их от меня». И она пожертвовала их. И когда я вернулся в наш центр, она сообщила, что она получила большое благо, и сообщила о том, что после того, как я ушел, Всевышний Аллах посредством одного ее родственника подарил ей 80 тысяч гвинейских франков, что намного больше ее пожертвований. Джалу Сахиб из Гвинеи Конакри, местный миссионер, пишет, что во время проведения декады по сбору пожертвований в фонд Тахрик-и Джадид он приехал в одну деревню для сбора чанды. Один новообращенный мусульманин Ахмади по имени Шейху пообещал пожертвовать в фонд Тахрик-и Джадид 30 тысяч гвинейских франков, и когда ему напомнили о его обещании, он сказал, что у него есть только 30 тысяч гвинейских франков на сегодняшние расходы, но он пожертвовал их на пути Аллаха и сказал: «Пусть он примет от меня». И на следующий день он позвонил и с большой радостью сообщил: «Всевышний Аллах принял мое пожертвование, и не прошло и одного дня после моего пожертвования, как мой сын прислал мне 300 тысяч гвинейских франков на домашние расходы. И Всевышний Аллах укрепил мою веру после этого случая. И пожертвования, которые община получает от нас, расходуются на пути Аллаха, и я буду продолжать совершать пожертвования». И он был очень доволен тем, что Всевышний Аллах благословил его, потому что его пожертвование было потрачено правильно и не пропало понапрасну. Байга Марзоев из Казахстана регулярно участвует в совершении пожертвований. Он рассказал, что в июне его уволили с работы, и хозяин выплатил ему зарплату. И сейчас он на пенсии. Спустя несколько месяцев после ухода с работы ему пришлось покупать дорогие лекарства и другие препараты из-за какой-то болезни. И по причине неблагоприятного финансового положения он очень беспокоился. Он написал: «Однажды, идя по улице, я решил проверить свою банковскую карту. Хотя я точно знал, что она пуста, но я все равно решил ее проверить. И когда я проверил ее, я увидел, что на ней 190 тысяч тенге, и я был очень удивлен и поблагодарил за это Всевышнего Аллаха. Эти деньги без какого-либо уведомления были переведены на мою карту компании, на которой я работал, и которая меня уволила. Затем я позвонил в компанию и спросил у них об этом. Хозяин компании сказал, что они отправили ему эту сумму в качестве подарка за его честность и правдивость. Это является результатом моих регулярных пожертвований в фонд Тахрик-и Джадид и фонд Вакф-и Джадид». Один друг из Малайзии по имени Викра пишет: «Мой личный опыт показывает, что в 2016 и 2017 годах я обещал пожертвовать 1000 рингит, но из-за своего материального положения я не смог этого сделать. Мой бизнес находился в очень тревожном положении. Я очень волновался, но надеялся, что я смогу выполнить свое обещание. Но по причине своего финансового положения у меня не было возможности накопить необходимую сумму. Я молился Всевышнему Аллаху: «О Аллах, если мое намерение искреннее и община истинная, то облегчи мое положение». И за день до окончания срока моей уплаты чанды я получил доход от своего бизнеса в размере 1000 рингит, и после этого события я стал полностью убежден в истинности общины. Если наши цели искренни и пожертвования совершаются ради развития ислама и Ахмадията, то Всевышний Аллах обязательно чудесным образом создает обличение.
Одним словом, это тот дух, который зародился в мусульманах Ахмади, живущих в разных странах. Несмотря на то, что между ними расстояние 1000 миль, Всевышний Аллах укрепляет их веру, и, являя истину Ахмадията, Он укрепляет их веру. Один из друзей в Германии пишет: «В фирме, на которой я работал, ухудшилось финансовое положение, и из-за этого рабочее время сократилось, и это уменьшило мой доход. Однажды проводился семинар по поводу Тахрики Джадид, и, слыша на семинаре о событиях, укрепляющих веру, я пообещал в своем сердце Всевышнему Аллаху пожертвовать на 500 евро больше, чем обещал раньше. И ради этого он написал мне письмо, чтобы я молился за него. И он сам тоже молился. И Всевышний Аллах оказал ему свою милость, и он получил возможность в дополнение к этому пожертвовать еще 600 евро. И спустя несколько дней после этого ему позвонили с одной фирмы и сказали, что если он захочет работать у них, оставив ту фирму, то они станут платить ему на 1000 евро больше, чем одна. Поразмыслив, я решил работать на этой новой фирме. И хозяин новой фирмы сказал мне: поскольку я покинул свою старую фирму, то он частями будет платить мне по 2000 евро в качестве бонусов в течение 3 месяцев. И еще сказал, что пятница, суббота и воскресенье будут выходными днями. И таким образом, по милости Всевышнего Аллаха, благодаря дополнительному пожертвованию в фонд Тахрики Джадид, не только увеличилась моя зарплата, но я также получил возможность регулярно совершать коллективную пятничную молитву. Миссионер из Кот-д'Ивуар пишет: «Для того, чтобы собрать пожертвования в фонд Тахрики Джадид, мы призывали людей совершать пожертвования в фонд Тахрики Джадид в деревне Палисо. Один пожилой человек, который был очень бедным, и мы думали, что если в соответствии со своим материальным положением он сможет пожертвовать 200-300 франков, то и это будет для него большим пожертвованием. Этот пожилой человек сходил домой и не только принес деньги для совершения пожертвования, но и привел с собой своего сына, чтобы он тоже совершил пожертвование. И этот пожилой человек пожертвовал 2000 франков, что является большой суммой для его материального положения. А его сын пожертвовал 500 франков. Это является тем духом жертвенности на пути Аллаха ради религии, который превосходит любовь к богатству. Сенегал является еще одной африканской страной. Местный миссионер оттуда пишет: Мухаммад Анджаи Сахиб является бедным, но искренним мусульманином Ахмади. Его жена заболела, и стоимость прописанных врачом лекарств составила 15 000 франков, которых у него не было. Он пошел к одному своему другу, чтобы взять у него в долг, и он взял у него в долг. Наступило время намаза, он пришел в миссионерский дом, и там он рассказал местному миссионеру о состоянии своей жены. Он еще не закончил своего рассказа, как местный миссионер сообщил ему о том, что сейчас проходит декада по сбору пожертвований в фонд Тахрики Джадид, и сказал ему: «Совершайте пожертвования на пути Аллаха, и Аллах создаст облегчение». Однако он упомянул о своих нуждах и пообещал пожертвовать через 2-4 дня, поскольку сейчас ему нужны деньги, которые он взял в долг для покупки лекарств для жены. И он ушел из миссионерского дома, но не прошло и нескольких минут, как он вернулся и сказал, что как только он покинул миссионерский дом, он подумал: «Миссионер призвал меня к пожертвованию, но я ничего не пожертвовал, и я почувствовал тяжесть в сердце, поэтому возьмите эти 5000 франков в фонд Тахрики Джадид, я куплю жене только крайне нужные лекарства». И взяв квитанцию, он ушел. И он еще не дошел до аптеки, как кто-то позвонил и сказал ему, что он хочет заказать у него кровать и переводит ему 50 000 франков в качестве аванса. Еще он сказал: «Вы сделайте нам кровать после того, как ваша жена выздоровеет, и остальную сумму он заплатит позже». И этот человек снова вернулся в миссионерский дом, не дойдя до аптеки, и обо всем рассказал миссионеру и сказал: «Благодаря благословению пожертвования Всевышний Аллах оказал мне милость». Таким образом, он получил больше того, в чем он нуждался. Из Сенегала местный миссионер пишет: один искренний друг по имени Ваган Сахиб пообещал пожертвовать 10 000 франков в фонд Тахрики Джадид.
Ему напомнили, что год фонда Тахрик-и-Джадид подходит к концу, и у него осталась невыплаченная сумма. Он ответил, что пока у него нет денег, но не волнуйтесь, до конца срока он заплатит, даже если ему придется продать свою одежду. Вот таким духом и страстью они обладают. Спустя несколько дней он сам пришел домой к миссионеру и пожертвовал фонд Тахрик-и-Джадид. И он рассказал, что он очень беспокоился об этом. И сегодня его дочь неожиданно для него отправила ему деньги, и прежде всего он пришел заплатить чанду. Вот такие искренние люди есть в общине, которые не беспокоятся о других вещах. Амир Сахиб общины Нигера пишет: у одного нашего местного миссионера жена домохозяйка, и она не имеет никакого дохода. И миссионер сам пообещал заплатить за нее чанду в фонд Тахрик-и-Джадид, и он заплатил. Когда об этом узнала его жена, она сказала, что она сама будет платить свою чанду, и пообещала 8000 франков КФА. Миссионер спросил ее, как она будет их платить. Она ответила, что она уверена, что сможет это сделать, и Всевышний Аллах примет ее пожертвования. И случилось так, что спустя несколько дней к ней подошла ее соседка и спросила у нее, может ли она сшить ей одежду. И она дала ей 3000 франков КФА в качестве аванса, и жена миссионера сразу же пожертвовала эти деньги в фонд Тахрик-и-Джадид, и после этого у нее было так много работы, что она с легкостью выполнила свое обещание. Когда было создано движение Тахрик-и-Джадид, некоторые женщины написали Хазрату обетованному реформатору, что он призвал их совершать пожертвования в размере 5 или 10 рупий, и что они не могут пожертвовать эту сумму сразу. Они могут жертвовать только по 1, по 2 или по 3 рупии, и попросили предоставить им для этого месячный срок. Этот дух жертвенности сохранился в женщинах общины и сегодня, даже в тех из них, которые живут на расстоянии в 1000 миль. Они слышат голос халифа времени, но не понимают его из-за того, что у них другой язык, но они развиты в искренности. Еще один местный миссионер из Сенегала пишет: в селе Тамба-Комба есть один друг по имени Саид Сахиб. Он держит коров и овец. В один из дней он позвонил местному миссионеру и спросил, что такое Тахрик-и-Джадид. Он услышал о нем у мусульман Ахмади. Миссионер подробно рассказал ему о Тахрик-и-Джадид и также сообщил ему, что сейчас проходит декада по сбору пожертвований в фонд Тахрик-и-Джадид, и затем этот человек рассказал, что его отец был богатым человеком, но слабым в уплате заката и в расходовании на пути Аллаха. Но он очень много тратил, заботясь о богословах. И после смерти его отца ему досталось много до животных, но у него никогда не возникало мысли о расходовании на пути Аллаха. Местный миссионер обратил его внимание к уплате заката и разъяснил ему о пожертвованиях в фонды общины. И он сразу пожертвовал 1 корову и 2 овцы и сказал, что он жертвует в фонд Тахрик-и-Джадид 1 овцу. И спустя 7 дней после этого он увидел сон, в котором он увидел, что среди животных распространяется какая-то эпидемия, из-за которой из тел животных течет жидкость, и они умирают. Поскольку он является владельцем большого стада, он подумал, что его животные тоже могут заразиться, и во сне он молился: «О Аллах, защити моих животных!» И он услышал голос, возвестивший: «Твои животные будут защищены благодаря Тахрик-и-Джадид». И он также увидел лист, на котором в первой строчке было написано «Бисмилляхи рахман рахим» и затем его имя. После этого он проснулся. Он позвонил миссионеру и рассказал ему свой сон. Миссионер сказал ему: «Посмотрите на квитанцию, которую я вам дал. В первой ее строчке написано «Бисмилляхи рахман рахим» и ниже ваше имя. И кроме этого там написано «Фонд Тахрик-и-Джадид».
Таким образом, когда он посмотрел на эту квитанцию после своего сна, его вера укрепилась. Хузур поясняет, Всевышний Аллах наставляет удивительными путями. Местный миссионер деревни Шиянга в Танзании пишет, один пожилой новообращенный мусульманин Ахмади по имени Рамазан пообещал пожертвовать в фонд Тахрик-и Джадид хорошую сумму. Он занимается сельским хозяйством и живет на это. И однажды из-за отсутствия дождей земледельцы получили плохой урожай. И Рамазан Сахиб очень беспокоился о том, как он выполнит свое обещание, и в один из дней ему позвонил его родственник, который давно не связывался с ним, и сказал, что он отправляет ему немного денег, чтобы он купил себе еду. Но когда этот пожилой человек получил деньги, он сразу же пришел к финансовому секретарю и выполнил свое обещание и пожертвовал даже больше. И он сказал, что ему помог только Всевышний Аллах, чтобы он смог пожертвовать согласно своему обещанию. Таковы уровни жертвенности тех, кто присоединились к общине. Противники прилагали все свои силы, чтобы уничтожить общину, в то время как Всевышний Аллах создает в сердцах новообращенных мусульман Ахмади дух жертвенности ради общины. И затем Он одаривает их. Разве дуновения этих противников могут погасить этот светильник, который зажег сам Всевышний Аллах? Пусть они прилагают столько усилий, сколько они хотят, но им предопределены только неудачи и поражения. И община, устанавливая примеры жертвенности во всех уголках мира, развивается. Фонд Тахрик-и Джадид был создан Хазратом Обетованным Реформатором по той причине, что против общины шли нападки со всех сторон, и даже государственные чиновники поддерживали противников. Целью создания фонда Тахрик-и Джадид было распространение общины путем проповедования и чтобы знамя ислама было поднято по всему миру посредством общины. Одним словом, эти люди, вошедшие в лоно ислама посредством Ахмадията, стараются установить пример жертвенности, веры и убежденности. Таких событий очень много, и рассказать о них всех сейчас невозможно. Я хочу рассказать немного о Тахрик-и Джадид и его истории. Как я уже упомянул, против общины со всех сторон поднимались смуты и раздоры, и особенно Маджлис Я-Ахрар приложил все свои силы для создания смуты, и они притязали на то, что они сотрут Ахмадия с поверхности земли, и они говорили, что они уничтожат Кадиан и его имя, и они не оставят от него камня на камне. И у них даже были планы осквернить святые места и могилу Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и к этому же было склонно и правительство. И несмотря на то, что в то время было британское правительство, вместо того, чтобы устранить эту смуту, оно поддерживало их. В это время Хазрат Обетованный Реформатор представил общине программу, в которой он обратил внимание общины на финансовые пожертвования. Это был 1934 год. В ноябре он произнес несколько проповедей, в которых рассказывал о причине и целях создания фонда Тахрик-и Джадид. Он еще не рассказал об этом подробно, как искренние люди уже начали писать ему, что они готовы совершить любые пожертвования. И он выразил свое удовлетворение этим. И он сказал, что он подробно рассказывает об этом по той причине, что иногда пожертвования совершаются в течение длительного времени, и чтобы община была готова к этому, и были готовы к этому и женщины, и дети, это не является делом только мужчин. Женщины тоже должны понимать свои обязанности. Хузур поясняет, хотя в то время это не было обязательным для всех, однако община проявила необыкновенный дух искренности и преданности. Таким образом, в 1934 году он объявил о создании постоянного фонда и объявил: «Мы должны отвечать на нападки врагов, не сея смуты, подобно им, а проповедованием, потому что враг получил эту возможность только по той причине, что мы не полностью выполняли обязанности по проповедованию. Мы недолжным образом и недостаточно серьезно размышляли об этом и не планировали это. И мы не приложили должных усилий, чтобы распространить послание Ахмадията. Мы не выполняли своих обязанностей должным образом.
Таким образом, он представил общине программу, в которой он обратил внимание общины к улучшению своего духовного состояния и к повышению уровня жертвенности. И он призвал общину собрать 27 тысяч рупий в течение 3 лет. Однако Всевышний Аллах по своей милости одарил эту наполненную преданностью и искренностью общину возможностью, откликнувшись на призыв халифа времени, пожертвовать 100 тысяч рупий в течение 1 года. В то время, учитывая финансовое положение общины, это было большое пожертвование, в то время как люди жертвовали копейки. В то время люди совершали пожертвования, отказываясь от своих нужд и нужд своих детей. И Всевышний Аллах принял их пожертвования таким образом, что там, где были открыты необычные пути проповедования, там же распространился дух жертвенности, примеры которого мы видим и сегодня, о которых мы узнали из приведенных сегодня событий. Одним словом, там, где эти люди совершали финансовые пожертвования, там же они посвящали своей жизни служению религии, и они отправлялись в далекие страны для проповедования, и некоторым из них пришлось пережить тяготы заключения. Сначала Хазрат Обетованный Реформатор продлил срок существования этого фонда с 3 до 10 лет, и затем, по прошествии 10 лет, видя его благие плоды и желания жертвующих, он сделал его постоянным фондом. Те примеры поддержки и помощи Всевышнего Аллаха, свидетелями которых мы сегодня являются результатом жертвенности первых людей, которые были приняты Всевышним Аллахом. Даже сейчас Всевышний Аллах посредством снов обращает внимание новообращенных к этому фонду и к другим пожертвованиям. О некоторых таких событиях я сегодня рассказал, и потомки этих первых жертвователей должны помнить о жертвенности своих предков, и их потомки должны стараться продолжать совершать эти пожертвования. И за оказанные им милости они должны совершать больше пожертвований. В этом фонде количество первых жертвователей составило 5000 человек, и все они являются муджахидами Дафтар Афваль, жертвователями первого реестра. И Хазрат IV халиф обетованного Мессии в свое время призвал потомков этих жертвователей продолжать оживлять их пожертвования от их имени до судного дня. И затем, когда я объявил о начале Дафтар Панджам, 5-го реестра, я также обратил на это внимание. И по милости Всевышнего Аллаха от имени всех их сейчас совершаются пожертвования. Когда прошло 10 лет после создания Дафтар Авваль, жертвователей первого реестра, Хазрат Обетованный Реформатор объявил о начале Дафтар Давам, 2-го реестра жертвователей, и в него записаны те, кто присоединились к этому фонду после этого. И он сказал, что в будущем для каждого дафтар реестра будет установлен срок в 19 лет, и каждые 19 лет будет начинаться новый дафтар, реестр. И в соответствии с этим Хазрат III халиф объявил о начале дафтар Суем, 3-го реестра. Этот дафтар должен был быть назначен спустя 19 лет в 1964 году. Однако Хазрат II халиф обетованного Мессии по причине своей болезни не смог объявить о его начале. И Хазрат III халиф обетованного Мессии, объявляя о его начале, сказал, что хотя он объявляет о его начале, но этот дафтар будет отнесен к Хазрату обетованному реформатору, и Всевышний Аллах и меня тоже вознаградит за это. И он объявил о нем в 1966 году, но сказал, что его началом будет считаться ноябрь 1965 года. Затем, в 1985 году, Хазрат IV халиф обетованного Мессии объявил о начале дафтар Чахарам 4-го реестра, и этот дафтар продлился 19 лет, и его срок истек в 2004 году.
И в этом году я объявил о начале Дафтар Панджам 5-го реестра. И сегодня прошло 19 лет, и я объявляю о начале Дафтар Шашам 6-го реестра. И все новообращенные и новообращенные дети, и те, кто не записан ни в каком дафтаре, будут записаны в этот дафтар. Поэтому руководители всех общин должны поступать согласно этому. Когда Хазрат Обетованный Реформатор объявил о создании нового дафтара, он сказал: «После окончания этого второго дафтара будет 3-й, 4-й, 5-й и так далее дафтар, и мы будем продолжать жертвовать ради религии». День, когда мы откажемся от усердия ради религии, и день, когда среди нас родятся люди, которые скажут, что первая эпоха прошла, потом прошла вторая эпоха, потом третья, потом четвертая, потом пятая, потом шестая и потом 7-я эпоха тоже прошла. И до какого срока мы будем продолжать совершать пожертвования? И когда же это закончится? Это будет признанием этих людей в том, что наша духовность остыла и наша вера ослабла. Я надеюсь, что эти эпохи фонда Тахрик-и-Джадид будут продолжаться неограниченно долго, подобно тому, как невозможно сосчитать звезды на небе, также будет невозможно сосчитать эпохи Тахрик-и-Джадид. Как сказал Всевышний Аллах Хазрату Ибрагиму, «Твое потомство будет невозможно сосчитать». Потомки Хазрата Ибрагима совершали великие дела в религии, и совершение этих дел будет поручено Тахрик-и-Джадид. Эпоха Тахрик-и-Джадид не относится к людям, а она является сводом средств пожертвований ради религии. Поэтому, если его эпохи будет невозможно сосчитать, то это значит, что он станет великим фундаментом силы ислама и Ахмадията. Одним словом, учитывая такие мысли, каждый мусульманин Ахмади должен увеличить уровень своих пожертвований. И о том, каким образом Всевышний Аллах вознаграждает жертвующих сегодня, я рассказал, приведя несколько событий. И это является практическим свидетельством Аллаха о том, что Тахрик-и-Джадид является Божьим движением. Хазрат Обетованный Реформатор в одном месте, связывая Тахрик-и-Джадид с системой Васият, сказал, что Тахрик-и-Джадид является предшественником системы Васият. Я рассказываю об этом своими словами. И посредством него укрепляется система Васият. И он будет основой привыкания к совершению пожертвований. И он будет сообщать людям, что за ним придет великая система, которая называется системой Васият. В 2005 году, когда я призвал членов общины присоединиться к системе Васият, я сказал, что система Васият тесно связана с институтом Ахмадийского халифата, и посредством системы Васият уровень жертвенности повысится. И чтобы привыкнуть к совершению пожертвований, необходимо присоединиться к фонду Тахрик-и-Джадид, и этому надо уделить особое внимание. Так что мы должны обратить на это внимание. И пусть Всевышний Аллах обратит на это внимание состоятельных членов общины и даст им возможность сделать это. По милости Всевышнего Аллаха, многие хорошо зарабатывающие люди обращают на это внимание. Тем не менее, есть большое количество людей, которые могут внести свои пожертвования, соответствующие их возможностям. Как я уже сказал, бедные развились в совершении пожертвований, но богатым тоже следует обратить внимание на это. Теперь я хочу привести отчеты и данные за прошедший год, но сначала я расскажу о благих плодах фонда Тахрик-и-Джадид, которые мы видим сегодня.
Вначале община не выходила за пределы Кадьяна или распространилась только на территории Индии. Но теперь в 220 странах существует более 9300 наших мечетей, и количество миссионерских домов составляет более 3400, и десятки мечетей и миссионерских домов сейчас находятся на этапе строительства. И количество миссионеров и местных миссионеров составляет около 5000, и их количество постоянно растет. И по милости Всевышнего Аллаха совершаются переводы Священного Корана, и Коран уже переведен на 77 языков. Издается литература общины на различных языках, и с ее помощью совершаются большие дела. И все это стало осуществляться после того, как был создан фонд Тахрик-и-Джадид. И хотя на эти дела расходуются пожертвования из других фондов, но главную роль в этом играет фонд Тахрик-и-Джадид. По милости Всевышнего Аллаха я объявляю о начале нового года фонда Тахрик-и-Джадид. 89-й год закончился 31 октября, и мы вступили в 90-й год. В этом году, по милости всемилостивого Аллаха, Всемирная Ахмадийская мусульманская община получила возможность пожертвовать 17 миллионов 200 тысяч фунтов. Альхамдулиллях, это на 749 тысяч фунтов больше, чем в прошлом году, несмотря на экономические сложности в мире. Община Германии в этом году сохранила за собой честь занять первое место. Из-за экономических сложностей курсы многих валют сильно пострадали и в Пакистане, и во многих странах мира, но в целом все увеличили уровень своих пожертвований. Первые 10 общин по общей сумме пожертвований, кроме общины Пакистана, следующие. Община Германии, затем община Великобритании, затем община Канады на 3-м месте, на 4-м община США, на 5-м месте община из одной стран Ближнего Востока, на 6-м Индии, на 7-м Австралия, на 8-м Индонезия, затем на 9-м месте община еще из одной стран Ближнего Востока и на 10-м община Ганы. Валюта Ганы также сильно обесценилась, но они все равно сохранили свое место в десятке. Из маленьких общин лучше всех жертвующими были общины Ирландии, Маврикия, Нидерландов, Малайзии, Сингапура, Новой Зеландии, Казахстана, Грузии и так далее. Африканские страны, общины которых заняли первые места, следующие: Гана, Маврикий, Нигерия, Буркина-Фасо, Танзания, Гамбия, Уганда, Либерия, Сьерра-Леоне, Бенин. Общее количество участников фонда Тахрик-и-Джадид превысило 1 миллион 637 тысяч человек, и наиболее активными странами, хорошо работающими в деле привлечения новых жертвователей, являются Гвинея-Конакри, Ямайка, Кыргызстан, Замбия, Непал, Гана, Кения, Танзания, Конго-Киншаса, Конго-Бразавиль, Нигерия, Сенегал, Кот-д'Ивуар и одна община на Ближнем Востоке. Первые 10 общин Германии – Рёдермарк, Ротгау, Кель, Оснабрюк, Пинеберг, Нойс, Нида, Кёльн, Махдиабад и Флёрсхайм. Первые 10 амаратов общин Германии – Гамбург, Франкфурт, Гросс-Герау, Висбаден, Дитценбах, Ритшальд, Визельхайм, Мёрфельден, Вальдорф, Дармштадт и Манхайм. Первые 5 общин Великобритании по регионам – Байтуль-Футух, затем Исламабад, Мидлендс, Масджид Файзл и Байтуль-Ихсан. Крупные общины Великобритании – Фарнхэм, Вустерпарк, Южный Чим, Исламабад, Йолсол, Пепел, Джиллингем, Алдершот-Саус, Юэль и Брэдфорд-Норт. Некоторые общины Великобритании следующие:
Спин-Вэлли, Суонси, Нортенгемптон, Северный Уэльс и Ньюпорт. Первые амараты общины Канады. Вон, потом Калгари, Пис-Виллидж, Ванкувер, Миссиссога и Торонто. Небольшие общины Канады. Гамильтон-Элтон, Оттава-Вест, Брэдфорд-Вест, Гамильтон-Вест, Монреаль-Вест, Виннипег, Реджайна, Лодминстер и Эбботсфорд. Из общин США на первом месте Мэриленд, затем общины Северной Вирджинии, Лос-Анджелеса, Сиэтла, Чикаго, Силиконовой долины, Детройта, Хьюстона, Ошкоша, Северного Джерси, Южной Вирджинии, Центрального Джерси и Далласа. В Пакистане община Лахора заняла первое место по общей сумме пожертвований. Затем на втором месте община Рабвы и на третьем месте община Карачи. Среди округов Пакистана первое место заняла община Фейсалабада, затем общины Руджанвала, Гуджрат, Умаркот, Хайдарабад, Мирпурхас, Лодран, Бахавальпур, Котли-Азад, Кашмир и Джехлум. По общей сумме пожертвований городские общины Пакистана расположились в следующем порядке. Амарат Алама Игбал Таун Лахор, Амарат Даруль Закр Лахор, Амарат Азизабад Карачи, Амарат Мугалпура Лахор, затем община Мултан, Амарат Байтуль Фазл Файсалабад, Гуджранвала, Квета и Пешавар. Первые среди небольших общин – общины Хохар-Гарби, Чавинда, Кот-Шарифабад, Баширабад-Синд, Хариан, Хаятабад, Пиндибхаго, Даруль-Фазл, Кунари и ферма Навазабад-Хайпур. Среди 10 штатов Индии община Кералы заняла первое место. За ней следуют общины Тамиль-Наду, Карнатака, Телангана, Джамму и Кашмир, Ориса, Пенджаб, Бенгаль, Дели и Махараштра. Первые 10 общин по общей сумме пожертвований – Коимбитур, Тамиль-Наду, затем Кадиан, Хайдарабад, Каликут, Манджери, Мелапалам, Бангалор, Калькутта, Керолайн и Керанг. Первые 10 общин Австралии – Мельбурн, Лангаварин, Мельбурн-Бервик, Марсден-Парк, Пенрид, Перт, Аделаида-Уэст, Касл-Хилл, Брисбен-Логан-Ист, Парамата и Мельбурн-Клайд. Это их первые 10 общин. Да благословит Аллах имущество и души всех жертвователей, и пусть они совершают еще больше пожертвований, чем раньше. Продолжайте поминать в своих молитвах палестинцев и не забывайте их. Пусть Всевышний Аллах как можно быстрее предоставит средства для облегчения страданий женщин и детей, страдающих в мельнице угнетения. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر